В 1898 году компания Bayer выпустила препарат под названием героин, который позиционировался компанией в качестве волшебной пилюли, способной излечить от множества болезней. Фирма была до того уверена в лечебных свойствах героина, что он даже рекомендовался при кишечных коликах у младенцев. Название наркотика появилось после внутренних тестов героина сотрудниками Байера, которые отмечали героический приход и приплыв сил. В те времена мир сотрясла эпидемия туберкулеза, от которой особенно сильно страдали дети в возрасте до 5 лет. Именно поэтому для героина компания Bayer были запущены агрессивные маркетинговые кампании, в которых эти лекарства подавались как революционные средства по излечению кашля у детей. Ужасающее количество зависимых от нового лекарства вынудило компанию Bayer остановить промышленное производство героина в 1913 году. Уже в 1914 его выпускали только по рецепту врача, а в 1924 запретили.